What's mm -hmm. наш милосердный отец небесный, услышь наши молитвы за детей и сирот в Украине. Друзья, смотрите на эти шары, которые улетают к небу. И отправьте вашу молитву к Богу. Помолитесь Богу сейчас, дети, отпускайте шары, пусть летят. Участникам это мы сюда же как бы в за чилимцах у Литому Парку, у меня Шевченко. Короче, тут такие велокруби, Украина для совет. Классно будет на таких действиях, все все-таки бачите. Залетайте с инструментами. Организатора этого велотура, это благоденный фонд «Майбутнее детям Украины» церковь Ведроджине, это город Киев. И с нашей церкви здесь очень большая команда. Я являюсь пастором этой церкви. И для нас это огромная привилегия, как церкви принимать в этом участие. И также я являюсь директором Международного благотворительного фонда «Наступное поколение». И именно от, фонда «Наступное поколение» вместе с «Мои будни детям Украины» мы проводим этот велотур. И еще одна очень важная, интересная организация, это также благотворительная миссия, международная благотворительная миссия «Свет миру». И здесь все есть директора, представители этих организаций, и я хочу, чтобы они также сказали свое свидетельство, почему они здесь. Сами родился на Украине, в Украине. так правильно, Наталья. На Волыни, І я родився в селі в великій християнській родині. Нас було 11 дітей. І коли мені було 11 років, помер наш тато. І мама тоді дуже серце сказала, що ви знаєте, я побачив, я бачив, як була людина. Я маю своє маленьке і займаюся бізнесом, він це знав, каже, візьміть кращу дітей. Ви знаєте, дітей не можна побирати туди. Я увидела, говорит, копия, копия, точно копия мой муж. И когда, говорит, он подходил ко мне, я бросилась к нему и говорю, сыночек, я твоя мама, я мама твоя. Знаете, этот, этот высокий парень оттолкнул свою мать и говорит, ты мне не мать. Моя мать, моя родина, Советский Союз. Развернулся и ушел. Эта женщина продолжала плакать и говорит, больше я своего собственного сына не видел. И когда я стоял на коленях и молился за своего батька, Бог где-то далеко в моем сердце забрал ту обиду моего батька. Потому что когда я был неверующим и был военным, я были такие Випадки, когда я напивался в ресторане, приходил домой, брал сукиру и казал своей маме, что я пойду и ему голову. Задача христиан забрать детей и сирот в свои семьи, ввести ребенка в свое жилище, это наша с вами задача. Или совместная задача сегодня с государством. Поэтому мы очень серьезно сегодня обращаемся к христианским семьям. Особенно к христианским семьям. Друзья, откройте... Ваше сердце для сирот. Мы благодарим Бога, что Бог позволил нам приехать к вам. Мы благодарим Бога, что мы об этом говорили. Сейчас наша команда, команда Велатура, Веткрые сердце для сирит. Мы склонимся на колени перед нашим всемогущим Богом. О Господь, наш милосердный и великий. Отец наш Небесный, мы когда-то были грешниками, и Ты через нашего Господа Иисуса Христа усыновил нас. Мы сегодня не являемся сиротами, но мы сегодня Твои дети. Благодарим Тебя, что Ты наши сердца зажег любовью к Тебе. Благодарим Тебя, что Ты наши сердца зажег к детям-сиротам в, в нашей стране, в Украине. И приехав сюда, в это село Недобоевце, мы просим Тебя, как отца нашего небесного, отца всех сирот. Мы просим тебя во имя Иисуса Христа, пожалуйста, работай в сердцах сегодня людей, которые находятся на площади. Я прошу тебя вместе с моей командой, вместе со всеми, кто присутствует на этой площади, чтобы еще много сирот в нашей стране, которые находятся сегодня в одиночестве, которые плачут, которые находятся сегодня с огромным комплексом которые хотят сегодня получить любовь, любовь от родителей. Мы просим Тебя, чтобы эти дети сироты были введены. Особенно мы просим Тебя в христианские семьи. И чтобы эти христианские семьи научили детей сирот молиться Богу, читать Писание и вместе ходить в церковь. Господь, наша молитва и для славы Твоей. Боже наш, Владыка наш Господь. Аминь когда понесутся эти шары, обратите вашу молитву к Богу и помолите за детей сирот, которые есть в нашей стране. О Господь, наш отец сирот, вместе с этими улетающими шарами, мы направляем к тебе наши молитвы за детей сирот всей нашей страны Украины во имя Иисуса Христа. Аминь. O'er will land of the І в один великий бом Творець і нема завжди чекає він, до нього ти прийди, чекає він, тебе і до сина, а ти букаєш десь у те. Доброго вечора. Сьогодні голотур Україна для Сарі завітав до Фатина. Зібрання вже закінчилося, але наручність. І класно побути тут.